Добрый день. Мы продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня у нас в гостях, у нашего камина, президент НПО «Петровакс-Фарм» Елена Архангельская. Добрый день. Здравствуйте. Также в студии с нами Елена Калиновская, ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник». Елена, очень большое спасибо, что вы пришли. И вот по формату нашего интервью мы всегда начинаем с такого открывающего вопроса. Больше вот ваше ощущение, ваше понимание основных приоритетов, причем как на рынке фармацевтическом, на том сегменте, который к вам ближе, так и в компании, вот Петровакс-Фарм. Конечно, не за последние 20 лет с момента образования компании, а вот за этот год. Что вы считаете главным произошло в компании и что вы считаете главным произошло или произойдет на рынке? Начну с компании. У компании Петровакс-Фарм в 2014 году произошло значимое событие – это смена акционеров. И в связи со сменой акционеров поменялся, естественно, и курс развития компании. Была полностью за эти 2 года пересмотрена стратегия компании, проведена реорганизация и внутри компании. Приглашены на работу новая менеджерская команда под моим руководством. И перед нами стоит задача роста бизнеса в ближайшие 3-5 лет. Это в 2014 произошло, да? Это произошло в 2014 году смена, в 2015 году вот уже смена команды, старт. И о своих результатах можем сказать, что за предыдущий год рост бизнеса, то есть выручки 2014 к 2015 году составил более 15%. Мы достигли этих результатов еще и благодаря тому, что расширили экспортный потенциал. Новые рынки для нас – это Беларусь, Иран, Киргизия. Поэтому в 2016 году задача менеджмента первая – это развитие тех направлений, которые, собственно, уже заняты. А второе – это, естественно, развитие коммерческого нашего портфеля. Ну и, безусловно, Петровакс-Фарм – компания, которая известна на российском рынке как разработчик и производитель иммунобиологических препаратов. Поэтому мы эту компетенцию, естественно, усиливаем, развиваем. В прошлом году мы поставляли противогриппозную вакцину для национального календаря в объеме 14 миллионов доз. Собственно, в этом году в наших планах точно так же присутствовать на этом рынке. А вот вы в нескольких направлениях работаете, в том числе на международных рынках, а выручку вы в чем меряете? Выручку меряем в рублях. Конечно, так как акционер российский, да, компания «Интерос», группа компании «Интерос», то все у нас показатели в рублях. Хотелось бы, конечно, больше, чтобы в нашей выручке было валютных, собственно говоря, поступлений, но это наше будущее, мы над этим работаем. И в этом году в рамках программы «Фарма-2020», в рамках усилий по развитию российских, отечественных компаний, коей вы являетесь, у вас была инспекция, вы получили GMP? Да, инспекция у нас была как раз в начале года. Мы получили GMP, вначале мы получили лицензию бессрочную, это, в общем, такой процесс. Получили GMP в июне, российские 6 июня получили GMP по России. Могу сказать следующее, что уровень инспекции профессионально очень сильно вырос, и это очень радует. В Минпромторге работают реально профессионалы. И это помогало нам, то есть и их рекомендации, и комментарии помогали нам для разработки планов дальнейшего развития вот в области GMP, потому что все-таки GMP – это область, в которой нельзя останавливаться, да, то есть совершенствоваться нужно постоянно, особенно в качестве. А если вот говорить о том, что вы видите главное произошло на рынке за прошедшие полгода или за следующие, вот что-то для себя такое выделяете, тренд какой-то или несколько событий? Вы знаете, события, наверное, по-разному можно оценивать. Что-то было положительное, мы можем оценивать как положительное, что-то как, наверное, такое настораживающее. Пока еще сложно сказать, что негативное. Положительное, я считаю, это одобрение субсидий
для разработки лекарственных средств, это Минпромторгом. Реально для российского производителей это очень большая финансовая помощь. Правила сейчас, которые прописаны, достаточно понятно. Коллеги из Минпромторга открыты для, собственно, диалога. Мы сейчас работаем над одним из проектов. Видим, в общем-то, взаимную заинтересованность. Ожидаем, что будут внесены некие уточнения в данный документ. Но это позволяет нам полностью, так сказать, быть уверенными в том, что наши планы по разработке новых препаратов могут быть реально реализованы в ближайшее время. А как вы сегодня представлены на рынке противогриппозных вакцин? Как это повлияло на вас появление единого поставщика? Повлияло. С 2015 года, после указа президента о назначении компании, национальной иммунобиологической компании единственным поставщиком, все поставки вакцин, включая гриппозную вакцину, должны проходить через данную компанию. В 2015 году мы подписали контракт с Минздравом напрямую раньше, чем было выпущено постановление. Поэтому для нас 2016 год – это первый опыт, собственно говоря, работы с компанией Нацинбио. Пока, на текущий момент, могу констатировать, что контракт между нами не подписан. Только 14 июня, после нескольких обращений к ним о юридических нарушениях в проведении конкурса, конкурс был объявлен. Вот 14 июня и был объявлен только на частичное количество для детского календаря. Поэтому мы в данный момент подали жалобы в ФАС и очень хотели бы, чтобы урегулированы были, собственно говоря, наши права. Мы прекрасно понимаем, что мы не являемся структурой Нацинбио. Это усложняет реально наше, собственно говоря, взаимодействие. Но мы открыты для сотрудничества и хотели бы, чтобы это все происходило в рамках законодательства, антимонопольного в том числе. Петровакс Фарм в этом году получила разрешение от Минздрава на производство и выпуск вакцины с использованием отечественного антигена, который как раз и производится в питерском НИИ вакцины сывороток. Абсолютно правильно. Что там с этим проектом, с этим направлением? В этом направлении, то есть наша вакцина полностью соответствует требованиям для поставки по национальному календарю. Соответственно, у нас нет никаких оснований не участвовать. Мы готовы к производственному циклу. Особенность производства противогриппозной вакцины – это очень жесткая сезонность, ярко выраженная. Производство антигена, наработка антигена начинается в марте у производителей, а выпуск уже готовой, собственно, вакцины – это июнь-август. Поэтому, как вы понимаете, не заключение контракта и отсутствие контракта для нас, естественно, это риск нарушения сроков производства и срыв программы вакцинации, особенно для детей. Мы считаем себя компанией социально ответственной. Все эти годы ни разу, никогда не было нарушений с точки зрения сроков поставки, объемов поставки. И мы бы, естественно, хотели сохранить этот имидж за собой, независимо от того, какие правила логистики введены, собственно говоря, государством. Ну да, летом, осенью это будет поздно заключать контракт, потому что уже произвести будет невозможно. В данном случае вот это, вот, как говорится, дорогая ложка к обеду. Вы также, как вы сказали, активно осваиваете зарубежные рынки. Насколько это затратно для российской компании и каков срок окупаемости проекта? Вы знаете, наверное, все зависит от непосредственно проекта и от партнерства. Мы сейчас можем говорить о двух проектах. Наверное, вот я готова сейчас рассказывать о проекте с Белоруссией. Это локализация вакцины на предприятие Белмедпрепараты. Предприятие государственное, хорошо оснащено для выпуска вакцин. Иммунобиологии вообще в Белоруссии нет, поэтому для них это будет новое направление, они его освоили. Но они технологически и технически хорошо оснащены. Поэтому затраты были небольшие. То есть они укладываются там в несколько десятков миллионов рублей. Естественно, что у каждой страны есть затраты человеческий ресурс.
И наши сотрудники сопровождали и сопровождают полностью весь трансфер. Сейчас начнется производство, когда в Беларуси, мы, безусловно, наши сотрудники будут помогать с тем, чтобы все было в соответствии с качеством и с технологией. Иран. В Иране тоже нет иммунобиологического производства. Собственно, мы в данном случае тоже пионеры. И нет производства, на котором можно было бы производить вакцину, поэтому оно будет построено. В данном случае это вложение иранской стороны. А с нашей стороны вложение – это технологии, опять-таки обучение персонала, но и совместная наработка опытных серий валидационных, которые требуются для регистрации. Вот, наверное, такой ответ. То есть мы в данном случае пока не работаем с проектами, где мы инвестируем в какое-либо другое государство. В данном случае все заинтересованы в импортозамещении, локализации нашим препаратам, поэтому готовы инвестировать. Встретились ли вы в этих странах, Белоруссии и Иран, вот с идеей на политическо-стратегическом уровне, идеей их импортозамещения? То есть когда они говорят, что в нашей стране вакцина или лекарственный препарат может быть только иранский или белорусский. Да, именно так они говорят. Да, то есть именно так это и звучит из уст представителей министерств и политически. Но вопрос, насколько готова страна. Да, то есть тут еще насколько готово фармацевтическое производство страны к тому, чтобы... Да, к собственному производству. Следующий – это объем. Если мы говорим о Белоруссии, то в Беларуси объем противогриппозной вакцины – это больше 4 миллионов доз. И очень высокое покрытие вакцинации среди населения. Они уже получают экономический эффект 4-й год. У них нет эпидемии, и они уже фармакоэкономику видят абсолютно положительно. Это для них прям стратегическое направление. Иран – страна, которая только недавно была под санкциями. Естественно, что развитие собственной фармпромышленности и иммунобиологии для них важно. Пока объем рынка противогриппозных вакцин порядка 2 миллионов при 80 миллионах населения. То есть там есть явный потенциал для развития, именно поэтому они заинтересованы в том, чтобы развивать собственное. Но любая страна, заботящаяся о национальной безопасности, я думаю, это просто роль любого правительства, естественно, заинтересована в том, чтобы иммунобиология производилась локально. Елена, еще одно крупное направление Петровакс Фарм – локализация производства высокотехнологичных препаратов. Среди ваших партнеров такие крупные международные компании, как Abbott, Pfizer. Вот недавно вы заключили соглашение с Boehringer Ingelheim. Для вас что значат эти проекты, помимо прибыли? Когда крупные компании с известным, собственно говоря, международным именем выбирают вас в качестве партнера, это, естественно, доказывает уровень вашего производства, потому что мы прежде всего с ними сотрудничаем на производственной сфере. И это для нас большая гордость, для нас это, собственно говоря, доверие. Что внутри компании? Это, безусловно, новые технологии, новые компетенции, потому что каждый новый проект с международной компанией, он дает развитие вашего производственного актива. Развитие GMP, развитие культуры производства, заинтересованность персонала, потому что мы всегда информируем наших людей о том, какие проекты заключены, в каких проектах мы планируем участвовать, для того, чтобы у них была, собственно, гордость за ту компанию, в которой они работают. Выбирают партнеры достаточно долго, то есть и выбор Abbott, и Pfizer, и Boehringer Ingelheim – это переговоры, которые могут длиться годами. Все зависит от политической воли, собственно говоря, как правило, штаб-квартир, и от ситуации на рынке. Но если данные компании приняли решение о том, что они приходят на российский рынок, то это надолго. Поэтому для нас это всегда долгосрочное сотрудничество, которое... У нас нет сейчас ни одного проекта, который мы заключили только на вторичную упаковку. Все идет до полного цикла, как подтверждение уровня нашей компетенции и возможности производить. Когда-то мы начинали, и в вакцинах тоже это было флакончик, перекладывался в другую коробочку.
коробочка была на русском языке. Это было GMP производство, но очень ранних, или наоборот, очень поздних стадий производственного цикла. Сейчас появляются и появилось уже несколько, может быть, даже несколько десятков таких российских компаний, которые открыты к сервисным услугам, да, к тому, чтобы производить для кого-то под заказ. Вот ваше видение картинки, опять же, рынка, да, это чей сейчас рынок? Тех, кто ищет, где бы локализоваться, или тех, кто предлагает эту локализацию? Первая Россия в фармпроизводстве явно мы не сервисные. У нас нет того уровня сервиса на текущий момент, который мы могли бы предложить с точки зрения контрактных площадок. Скажем так, что у нас на текущий момент нет ни одного предприятия, которое бы оказывало только контрактные услуги в области фармпроизводства в сложных высокотехнологических препаратах. Часть какая-то есть, да, то есть есть часть бизнеса, когда оказываются услуги по контрактному производству, но вот высоких технологий нет. Отвечая на ваш вопрос, могу сказать, что, на мой взгляд, больше ищущих, да, то есть те, кто хотел бы производить, чем предложения со стороны фармкомпаний. Естественно, что каждое фармацевтическое предприятие считает, что оно достойно того, чтобы осуществить это производство. Но после прохождения аудитов, как правило, партнерских, да, они уже принимают решение, можно, собственно говоря, продолжать работать или нет. И, скажем так, заказчики, они проводят тендер. Все это прекрасно знают, все участники рынка хорошо знают, все понимают, кто эти участники. Поэтому выиграть у кого-то тендер на контрактное производство тоже, считайте, большая заслуга. Это значит, что, собственно, вам удалось и показать производство, и убедить экономическую целесообразность работы с вами, показать себя достойно и доказать, что сроки, которые вы обозначаете для реализации проекта, реалистичны, и они будут выполнены. А так это всегда, конечно, долгий путь совместный. И это проекты, которые... Почему, собственно, мы удивляемся, что за 2 года была реализована только вторичная упаковка. Надо брать исходные данные. Если не было вообще никакого производства и не было возможности даже вторичной упаковки, конечно, построить даже упаковочную линию, собственно, поставить, это требует времени. А если мы говорим о полном цикле, то это от 3 до 5 лет, в зависимости от сложности препарата, потому что это трансфер методик контроля, это стабильность препарата, и практически считается, что регистрация проходит заново, да? Потому что вы включаете новую площадку, вы должны доказать, что препарат, произведенный на вашем предприятии, также стабилен, эффективен, как и, собственно, за рубежом. Вот, поэтому наш договор, подписанный с Boehringer Ingelheim, длительностью 2,5 года, говорит только об одном, что это только до оснащения нам требуется производство. Вот, нам необходимо докупить определенные оснастки, вот, лабораторное оборудование и осуществить трансфер технологий полного. То есть сами линии уже существуют? Все существует, все стоит, все работает, все абсолютно. У нас есть цех, который все это может выпускать. Вот, так сказать. То есть можно сказать, что желающих предложить свои услуги в качестве контрактного производителя больше, чем реально могущих это сделать, и кто на этом реально сфокусирован. Но введение GMP в 2014 году значительно, собственно говоря, улучшило уровень производства, потому что органы надзорные стали, так сказать, профессионально подходить к лицензированию и требованиям фармпроизводства, а это, соответственно, тут же повышает уровень производства, плюс уровень, так сказать, возможности предложить услуги по контрактному производству. Ну, в продолжение еще. Существует мнение, что вот контрактное производство у нас не очень развито с точки зрения регуляторики. Может быть, есть какие-то барьеры? Есть. Оно, в принципе, практически не описано. Контрактное производство, да, есть над чем работать. Оно имеет такие достаточно белые пятна в законодательстве. А если мы берем западную практику, то переключение с одной площадки на другую, да, то есть с одного производства на другое, происходит достаточно
ну, несложно, скажем так, не будем упрощать, но тем не менее несложно. В нашем случае, как я сказала, это полный процесс практически регистрации, перерегистрации. Да? То есть препарат зарегистрирован, вы должны подать образцы, выпущенные на производстве, со стабильностью. Я не говорю, что это плохо или хорошо, это правильно, но тем не менее никого, я не знаю, ни одну компанию, которая бы локализовывалась, и имела уже 2 контрактные площадки. То есть, как правило, вот одна, потому что это достаточно непросто. Да, у нас много регуляторных требований, которые отличаются от европейских с точки зрения досье, то есть есть особенности, нужна адаптация документов и так далее. Поэтому, ну вот. Ну и самое главное, там, наверное, когда вот то, с чего вы начали, что когда есть белые пятна, как бы и регуляторы, и чиновники, они встают в некий такой ступор, потому что если вопрос никак не регулируется, то любое твое действие будет условно противозаконно. Потому что нет закона, описывающего конкретно эту ситуацию. И, конечно, каждый проект является, по сути, там, уникальным с точки зрения того, что он был воплощен. Но помимо того, что вы как бы в партнерстве делаете с международными компаниями, Petrovax Pharm развивает же и свой собственный портфель. Да. Да? И вот на чем-то вы сейчас специализируетесь, что-то ждать от вас? Безусловно, ждать. Во-первых, так как у Petrovax Pharm существует своя научная база, которая была прям вместе с основанием компании заложена, да, потому что компания создана российскими учеными, поэтому, естественно, есть различные разработки. Когда я пришла в компанию, меня поразил, насколько широкий спектр, собственно говоря, разработок, потому что это и неврология, это и онкология, собственно, там препараты для лечения гепатита Б. Один только момент, что некоторые из препаратов находятся на тех стадиях выхода, то есть когда пройдет весь регуляторный период, рынок может уже очень сильно измениться и может быть не востребован. Поэтому вот с 2015 года мы пересмотрели часть подходов, какие-то препараты мы, собственно говоря, исключили из пайплайна, просто понимая о том, что они будут качественные, они будут оригинальные, но выйдут они тогда, когда изменится терапия. Да. Можно сказать о том, что все препараты, так как они оригинальные, поэтому разработка достаточно длительная. Но у нас сейчас мы открыли новое направление, это моноклональные антитела. И ждем в 2018 году регистрацию, ожидаем, планируем, что выйдет полностью отечественный один из антимоноклональных препаратов для лечения ревматоидного артрита. Мы в конце мая получили разрешение Минздрава на 3-ю фазу клиники. И самое важное для нас, что мы будем производить это, начиная с белка. То есть это полностью отечественный полный цикл. В наших планах, естественно, получение GMP и на производство белка. В этом случае мы сможем получить экспортный потенциал для данного препарата. Мы сейчас разработали 4-валентную вакцину противогриппозную и находимся в первой фазе уже 4-валентной. Да, это то, о чем много, собственно говоря, говорили многие годы. У ряда компаний не получилось, мы прошли успешно доклинику, сейчас в первой фазе. Почему? Чем должна 4-валентная? 4-валентная вакцина еще лучше защищает, собственно говоря, от гриппа, то есть она усилена еще одним антигеном Б. Мы будем... Когда 18-й год. 17? 18-й год. Первая фаза, да, и затем регуляторный период, 18-й год. Ну, то есть у вас на 18-й год такой, как минимум, дуплет. Да. Но что с 4-валентной вакциной? С 4-валентной вакциной очень важна фармакоэкономика, естественно, да, и введение ее в национальные стандарты и в национальный календарь. То есть эта работа нами тоже будет проводиться совместно с институтами страны. Вот. Мы, собственно, планируем это сделать. Спасибо большое. Я напомню, что у нас в гостях была Елена Архангельская, президент НПО Petrovax Pharm, Елена Калиновская. И это была передача у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». До новых встреч, всего хорошего.